Это точно медуза? Да? Она живая. Навряд ли. Сейчас Она не поближе, плавала. поближе еще сфоткаю. Да, сейчас не двигается. Ну, вот чувствую, что оно вот-вот развалится. Не-не, отпусти, Илья, отпусти, пожалуйста. Подожди, подожди еще немножко. Навряд ли. Может, она не плавает. Она так вкусно выглядит, как желе. Вкусно выглядит.